и кто-то заявляет о том, что их будут увольнять с работы. Почему, Почему это произошло? Первое. Кто должен организовать мобилизационный процесс в городе? Кроме военкомата, который занимается реестрами людей и так далее, поездками. Первое. И кто должен это делать? Это органы местного самоуправления. Городской голова. Это его прямая задача, прямая обязанность. Во всех органах местного самоуправления, городах, районах первые заместители непосредственно закреплены со за этой задачей и они должны ее выполнять. Почему происходит так, что распространяется в городе слухи? Первое, это недостаток информации. Не была проведена информационная работа городским головой, первым заместителем, тем заместителем, которые закреплены в организационной работе, на которой они должны были пригласить руководителей предприятий, организаций, бюджетных учреждений закладов, прессу должны были пригласить и разъяснить законодательство, что будет с людьми тогда, когда их мобилизуют в армию. Сейчас, смотрите, мобилизация идет уже 2-3 недели, так? До сих пор вы были на такой встрече? Вы вас приглашали? Значит, ее не было. Значит, эта работа не проведена. А между тем, есть люди, реально ответственные за эту работу. Мы со своей стороны У цю ситуацію, направляли Івану Сергійовичу Чімітєві письмо. Я зачитаю зараз. Останнім часом в місті Павлоград поширюються чутки про те, що із заробітної плати представників державних, приватних та комунальних підприємств і закладів будуть проводитись відрахування на ремонт вулицьків та інші потреби. Також на окремих підприємствах міста поширюється інформація, що люди, які будуть мобілізувати, до української армії будуть звільнені з роботи через 21 день таким чином окремими керівниками ведеться робота по зриву мобілізаційного процесу зв'язку з цим вимагаємо від вас провести нараду серед керівників комунальних підприємств і закладів бюджетних установ підприємств міста за участі преси та спростувати неправдиву інформацію та роз'яснити реальний стан справ. Це обращення ми направляємо в російському голові реакції поки нет Мероприятий не проведено И сейчас мы видим ситуацию, когда возле военкоматов собираются люди, вчера это было, сегодня, собираются люди, и у них есть непонимание, что с ними будет дальше.